Вот такой страшный звук присутствует при открытии окна водительского. Сейчас полезем разбираться, в чем там может быть дело. Салют, ебланы. Батя дома. Первым делом необходимо скинуть дверную карту. Для этого достаем вот эту заглушку и вот эту заглушку. Там у нас находится саморезы. Далее с помощью вот такой вот штуки по кругу здесь отковыриваем пуски и вставляем дверную карту. Карту откинули. По периметру отсоединяем все тросы и разъемы. Два троса, два разъема. У нас получается на блок управления, один разъем на пищалку и один вот этот вот разъем на подсветку. Все, сейчас надо вот эту штуку еще будет скинуть, зашумлено у меня там. Пришлось еще по кругу все крепления снимать, вот здесь вот эти вот, колонку доставать, точнее динамик, вот они. Кстати, динамик уже не родной стоит, интересно вот такой вот, что-то опять бомбит, капец просто. Плюс, конечно, шумки есть, но я, честно говоря, уже затрахался ее отдирать. Фух, поэтому, когда шумите, думайте о том, что нужно вам будет как-то внутрь еще попасть. Если что, верхний слой шумки сняли. Сейчас надо вот эти вот еще поубирать. И будем смотреть, что там с подъемником происходит. Более помощью разобрали. Теперь доступ полнейший. Будем сейчас посмотреть, что он пищит. Причин может быть несколько. Первое, банально, может попасть песок вот сюда. Но туда я уже залез, там все нормально, почистил. Следующая причина может быть вот эта вот направляющая, по которой ездит стекло. И она действительно оказалась у меня очень засранная. Поэтому обильно смазал, банально обычным лютолом. Погонял стекло туда-сюда. И теперь все четенько и тихенько. Еще одним моментом может быть умирание тросов. Вот, поэтому проверьте на всякий случай, распушены ли они. Если да, то возможно и им скоро придет. Ну вот так, как говорится, обошлись малой кровью. Если было полезно и интересно, поставьте лайк, напишите какую-нибудь фигню, вам пофиг, а мне приятно.